Ах да, еще одел клемму. Покажу, как стучит мотор, если он будет сегодня стучать, потому что довольно часто уже не стучит. Так, включили зажигание. Как вы видите, на приборке нету половину лампочек, чека нету, АБС нету. Все это надо заменить, поставить. Свечи накала выведены на кнопочку. Так, подогрели, заводим. Честно сказать, это уже не стук почти. Ну, слышно, что стучит гидрокомпенсатор. Но по сравнению, что было, это уже по факту не стук. Сейчас еще, повторюсь, плохое масло залито. И по-прежнему машина, двигатель на промывке. Еще, короче, в бак я залил 20-ку. Пока на холостых и вот таких перегонах я не скатаю 20-ку, масло я менять не буду. Всем привет! И снова продолжаем тему про стучащий гидрокомпенсатор в двигателе Chrysler 2.5 турбодизель 99 года. Я ранее уже рассказывал, что он у меня был на мягкой промывке. Время уже прошло достаточно. Теперь перед заменой масла я заливаю агрессивную 5-минутную промывку двигателя. Ну, она как бы 5-минутная, но тут рекомендуется что-то дать на холостом 5 минут. Ну, дадим 10 минут на холостом поработать. Чем чревато дольшее время, может какую-нибудь краску разъесть там или еще что-нибудь. Но я собираюсь все же снять поддон и вычистить его. И подровнять, так как у всех крайслеров почти поддоны замяты, а у меня под самый маслоприемник. Ну, поэтому перед, как говорится, тщательной промывкой двигателя и заливкой свежего масла снимем поддон, вычистим его, чтобы все было по фэншую. Ну, а пока дадим мотору поработать минут 10. Четко слышно, как стучит гидрокомпенсатор. Ну и пищеприемник. Полили водички и все стало тихо. Вот так, друзья. Слил я масло после промывочки. И оно такое, конечно, оно тепленькое, но весьма жидкое, как вода. Ну ладно, понятно, здесь две промывки. Одна по консистенции как масло, другая как ближе к керосину. В поддоне особо грязи нету. Там супер отложений каких-то. И так двигатель неплохо вымылся. Шатуны такие металлические, алюминиевые детали. Или металлические блестят. Чугуняка чуть темнее. Ну, в общем, все неплохо выглядит. Маслоприемник даже немножко подмят. Короче, подровняю поддон, и можно будет обратно ставить. Вот почему надо выровнять поддон. Потому что маслоприемник уперся в днище. Точнее, днище уперлось в маслоприемник, и забор масла уменьшился в объеме. Соответственно, отсюда и могут возникать недостаток давления, ну и стук гидрокомпенсатора, соответственно. Ну что, выровнял я поддончик. Посимпатичнее стал выглядеть. Конечно, без разрывов не обошлось. Короче, здесь сквозная у меня получилась, а здесь наружный слой подварил немножко. Бензином проверил, вроде не текло. Но на всякий случай еще латунькой обпаял, где сквозной пробой был. Здесь-то вроде бы все нормально. Сварщик с меня так себе, но вроде не протекает. Заливать буду я в двигатель вот такое масло. В принципе, может даже и зажирно. Ну, учитывая, что с Польши оно недорогое, ему хватит. Вот так работает двигатель после замены масла и промывки сразу мягкой, потом жесткой. Гораздо лучше.
При запуске слегка постукивал гидрокомпенсатор, но слегка, по сравнению, что раньше было, вообще приятно слышно. Специально не выгонял из гаража, чтобы было четко слышно работа двигателя, отражение от стен, потому что на улице вообще тихо работает. Если же не будет мне нравиться, будет все равно подсокивать, попробую еще молибденовую присадочку в масло. Но по чуть-чуть, чтобы не запороть турбину. Всем, кому помогло данное видео, поддержим лайком. Ну и удачи, как всегда.